20, 20 октября Верховная Рада Украины приняла в первом чтении и за основу законопроект Украины 4490А1, который дает право внутренне перемещенным лицам, таким как мы, оставаться людьми в Украине. 24 октября 2014 года этот законопроект был подписан спикером Верховной Рады и передан на подписание президенту Украины вот сюда. У президента Украины по закону. Всего 10 дней на подписание закона или на его ветирование. 10 дней истекли 5 ноября 2014 года. По состоянию на сегодня закон не подписан. Президент, мы просим тебя. Крым это Украина. Крым это Украина! Подпиши закон! Президент! Подпиши закон! Президент! Подпиши закон! Украина, и мы украинцы.